во всем. Ветер перемен изменил мою жизнь за день, наконец-то. Я исполню то, что ты так хотел, но не смог. Я сделаю то, что ты забросил еще в детстве. Тут другая игра, я новый этап. Надо лишь не отвлекаться, оставить все в прошлом. Держись, не показывай, что что-то не так. Все персонажи с первого на второй план ушли давно. Ко мне далеко финал. Если одна проблема, избегать решений я не собираюсь. Ныряю в это с головой, возможно, когда-нибудь обрету покой. Но не сегодня, сегодня другие дела. Чиню одно, другое ломаю, как всегда.